Дорогие друзья, сегодня я сделал такой простой код, то есть я его скачал с интернета и потом уже решил протестировать. Сейчас протестирую. Прекрасно видно текст на дисплее. Вот наша колоночка. И теперь будем тестировать. Что я вообще добавил туда? Добавил я туда функцию воспроизведения звука при нажатии на кнопку. Итак, сейчас на примере я вам продемонстрирую. Допустим, я нажимаю вот сюда, и тут вот такой звук. Потом сюда, сюда, и звук идет спокойно. Images и Sons. Это звук. В следующий раз я попробую, чтобы при нажатии на кнопки я добавил звук выключался, а потом звук включался. Спасибо за просмотр вот этого данного эксперимента. Кстати, вот сам код. Сейчас покажу вам. Так, вот он сам код. Сейчас покажу вам интересное. Вот он сам код. Этот код отвечает за звук после нажатия на кнопки. И здесь я немного доработаю и сделаю работоспособной. Все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк. И всем пока.